что именно если вы на санскрите сказали, то у вас преимущество. То есть не нужно думать, что если вы сказали на санскрите, вам за это зачтется, что вы именно на санскрите сказали. Ну, мы берем просто за основу то, что сказано на санскрите, вот эти молитвы, они показывают о том, пример того, как нужно обращаться. То есть пример того, как, в принципе, мы можем тоже составить какие-то молитвы свои на русском языке или перевести это. И поэтому Прабхупада очень благосклонно относился к тому, чтобы преданные перевели это на свой язык и пели. Он говорит, что это будет ничуть не хуже. Вот есть его письмо, где он об этом пишет, о том, что это нормально. Вот. Поэтому вот такие вот моменты. Я стараюсь эту тему как-то сейчас оживлять, вот, и с преданными вот, петь по четвергам здесь вот в храме, в том числе какие-то. Вот сейчас мы Нарисимху пели, переводить на русский язык, вот тут у меня еще Джара Пунхава есть, вот, и другие тексты. Вот, ну все, а сейчас ты давай. Можно один короткий вопрос? Да. Вот в песенке есть важен Хогарати, там как бы описание, какие блюда предлагаются, пишут там про мальчик пастушков. Есть ли какая-нибудь версия на русском языке? Мне просто вот нравится, что, это важно. Да, пока что нет. У меня есть знакомые поэты преданные, надо к ним обратиться, чтобы они нам сделали версию стихотворную. Пока что очень хотел бы. Да, хороший вариант тоже. Что смотрим? Ну, что хочешь. Да? Ну, вот просто какое вдохновение, да. Hare Rama
Hare